собаки. Собаки местные. Так, новый проект Volkswagen Tiguan. Такой вот удар произошел в заднюю часть. Что мы видим? Что мы имеем? Сломанный бампер, накладку на бампер, сломанный бампер. Эти вроде целые. Это вот я не знаю, что такое. Тут что-то было или что это такое, для чего вот это вот надо. Вот эти вот. Вот это вот. Кнопки, клепки, пистонки. Непонятно. Вылетел из пазов почему-то. Потому что здесь напряжение, скорее всего, выдавил. Ну, сейчас посмотрим внутрянку. Здесь тоже выдавило его. Бампер под замену. Что тут ремонтировать? Откроется, надеюсь. Да, здесь вот тоже так же вот выдавил его. Буду смотреть. Здесь вот замятость. Открылся. Такая вот крышка. Сломанная. Здесь вот так вот сломано все. Не знаю пока, что там внутри. Скорее всего, внутри замято. Придется тоже рихтовать, тянуть. Здесь бампер вылетел. Бампер вылетел. Фонари. Фонари целы. Фонари целые. Крышка багажника у меня будет под ремонт. Думаю, ремонт будет не из легких, но будет. Сейчас попробую снять ее пока. Надо время домой уж идти, но я попробую ее снять. Посмотреть, что да как. Итак, посмотрел я планку. Вот эта вот разбита она. Ее под замену. Вот эту планку мне дали. Привезли. Она бэушная. И я увидел, то, что они не совсем не совпадают, разные. То есть если вот этот вот так выглядит, это вот выглядит вот так вот. Соответственно, они не взаимозаменяемые. Здесь фишка вот такая вот. Придется либо вот эти лампочки полностью переделать, но я думаю, не имеет смысла. Нужно просто переделать вот эти клеммы. Клемма вот на такую. Вот. Да. И вот тут я заметил, вот этот вот крепление, оно вон подломано. Трещина. Ну тут ладно, тут фигня, космофеном подклей будет мертво держаться. Единственное, что то, что планка подходит вообще. Ну сейчас мерить тут беспонтово, что-то все сломано, крышка сломана. Так, ладно. Нужно будет снять бампер, возможно я его сейчас сниму, да и этот. И завтра буду продолжить смотреть, что да как. Ладно, смотрим дальше. Показывать, как бампер снимаю, не буду. Тут ничего интересного нету. Будет видно. Будет видно. Так, скинул я бампер. Вижу слом. Вот это фишки. Это лампочка у меня. Лампочка. Так, вот этот вот габарит тоже, скорее всего, нужно будет заказывать, потому что отломлен это крепление. И как я понимаю, да, здесь, короче, они как бы одноразовые идут, что ли, вот эти вот лампочки. Но помню, на каком-то автомобиле подогревал, гнул вот эту вот пластик и вытаскивал лампочку. Что здесь мы видим? Здесь удар пришелся вот в эту часть и вот в эту часть. Все сломал туда. По лонжерону. Лонжерон ничего такого нету. Вырвало только вот эту вот пластину.
вот эта вот панель задка при ударе растянула и выдрала. То есть мне надо будет тянуть все это сюда, вытягивать, здесь привариваться. И все, вот эту часть красится, эта часть рихтоваться должна. Вот эта часть тоже будет рихтоваться, залом. Так. Здесь вот так вот такая вот шишка стала. Нужно будет. Но сегодня я больше ничего не буду делать. Мне нужно посмотреть корыто. То есть разобрать все здесь. Вытащить запаску. И посмотреть, что там внутри. Потому что я боюсь, что там еще внутрянка замята. Ну, бампер, понятно, бампер с накладкой в утиль. Парктроники на соплях держится. Это все будет завтра уже. Это смотреться, рихтоваться. Что нужно раздербаниваться, вытаскиваться. Вот это вот вытащу. Ну тут однозначно вот эту штуку нужно будет, мне кажется, новую покупать, потому что бесполезнят. Потому что вот такая лампочка одна, наверное, не продается, но продается совместно вот с этим фонарем. Хотя можно и заколхозить, просто вставить. Сейчас попробую. Так, вынул я вот эту часть. И, скорее всего, да ни хрена тут не приделаешь. Вторая часть, по-моему, это оторвана. Да, оторвана. Вот эта вот часть оторвана и потеряна. Нужно покупать новый фонарик. Никуда от этого не деться. Я уже в Панамке. Все, на этом сегодня закончено. Работа. Смотрим дальше. Смотрим работу. Смотрим. Здесь посмотрим. Здесь вроде все ровно. Крепление. Оторвано. Крепление нужно будет заказывать. Оторвано. Ну, этот посмотрим. Может быть, он тоже нужно заказывать, но может быть без этого он будет держаться. Когда бампер примерю, другой бэушный, там уже будет видно. Но с той стороны однозначно надо заказывать. А здесь раз, два, три, все оторвано. Ладно, смотрим дальше. Так, раскидал я Volkswagen немножко сегодня. Начнем с крышки. Ну, крышка, в принципе, то же самое. Что-то нужно будет рихтовать, тянуть и рихтовать крышечку. Это, в принципе, думаю, дело поправимо. Надо еще только молдинг снять, вот этот вот. И все вот эти значки тоже будет подкрепить. Тут он уже слезает. Ничего вроде бы не сорвало. Тут вот, конечно, по фонарю стукнуло. Вроде бы здесь ничего не ушло. Здесь вроде бы все нормально. Тоже по фонарю что-то стукнуло. Так, ну ладно, теперь вернемся к повреждению задней части. Кстати, вот тут вот заметил вот эти насадки, типа для красоты. А вот это вот так вот болталось. То есть при езде она болталась и тряслась вся. И клиент при езде, наверное, слышал вот этот вот удар. Так, вот такая вот складка. Раздворился металл. То есть мне здесь придется тянуть, рихтовать, привариваться споттером, тянуть всю вот эту часть и вот это вот осаживать, вот этот угол. Это первое. Второе. Вот это вот залом. Должно быть так вот ровно. Тащилось сюда. Вот тут вот бугор. Вот так вот. Вот он, видно бугор. Поэтому вот эту часть подняло.
такая вот ситуация. Здесь залом, то есть он должен туда опускаться будет. Но это пока. Так, здесь понятно, металл разорванный. Накладка это, скорее всего, мои предположения. Да, вниз сейчас полезем. Что-то внизу сейчас покажу. Внизу. Так, сейчас будет видно. Так, секунду. Так, не знаю, видно, не видно. Внизу смяло вот этот вот усилитель. О, как смяло, согнуло. Здесь небольшой разрыв вот этот вот экрана от глушителя. Так. Больше ничего такого я как бы здесь пока не вижу. Ну, усилитель смяло. И все это почему? А все это потому, что вот здесь вот нет усилителя. Че, Вася? Че, мне тут придется рихтовать. Рихтовать немало. Все вот это вот аккуратно врихтовать. Вот это все выдавливать туда, вытягивать, выдавливать. Работать здесь. Вроде бы с виду удар такой не сильный, но работы много. Так что поработать придется мне. Так, что тут у нас? Поработать придется основательно. Думаю, сейчас начну с крышки багажника. Все вот это вот отфотографирую, отошлю клиенту. Потому что клиент должен знать. Я пока не знаю толком, что я буду здесь делать. С этим делом понятно. Здесь рихтовка. Аккуратная рихтовка. Возможно, буду снимать весь вот этот вот герметик. Отсверливать накладку. Далее вытягивать все. Все вытягивать буду. Все, что нужно мне. Наверное, это самый единственный лучший способ. Так, короче, звонился я с клиентом. Озвучил сумму, которая выросла немножко по ремонту, ну и так далее. И вот здесь, соответственно, позанимался крышечкой немножечко такой. Как всегда, мне помогали мои любимые молотки резиновые, мой самый любимый рихтовочный набор, подушки. В таких случаях без них никуда. Ну и еще там разные фишки-пришкалюшки. Эту часть я уже вытащил, выровнял. Вот этот замок сдвинул сюда, потому что он был туда утоплен. Сейчас здесь все почти ровно, идеально ровно. Ну, плюс-минус миллиметр. Но это будет смотреться, видно точнее будет, когда я буду надевать ее. Вот мятина. Я не знаю, попробую. Ну, можно ее, конечно, с потром потянуть, вот эту мятину. Попробую я ее выдавить крючком ПДР. Получится. Если не получится, значит. И вот эту вот что вмятинку. Попробую. Надо вытягивать точнее вот эту часть. Одну из самых сложных. То есть я уже ее отрихтовал, отбил. То есть она уже более-менее на крышке появляется контур. Вот. Завтра попробую вот эту часть потянуть. Если не удастся, то буду, значит, приваривать крючки и вытягивать с потром, пулером вытягивать. Всем привет! Утро нового дня, и я вожусь снова с крышкой. Вот так вот получается у меня. Вот так вот отрихтовал, это по черному отрихтовал. Получилось неплохо. Вытянул всю вот эту складку. Что только не применил там. И деревяшки, и правила, и подушки, и системы ПДР. Ну,
почти все сделал. По черновому достаточно, считаю. Осталось сейчас все это зачистить, поработать пулером. Самое сложное было, одно из самых сложных, это вот эта вот складка. Вот этот вот залом туда вниз. Тут уже что? Тут уже вон коррозия, смотри. И тут вот коррозия. Да. Так вот, ну, аккуратненько зачищу. Постараюсь герметик не трогать, потому что герметик заводской. Хочу его сохранить. Короче, работаю я с крышкой. Осталось уже к точечной рихтовке подойти недолго. Мучаюсь, вытягиваю. Приварил шайбы, соответственно, вот этот вот кант потянул. Пробил по шаблону. То есть по шаблону пробил. Здесь вот осталось только чуть-чуть вот эту часть вытянуть. Сейчас я эти сниму. И все. Здесь вот у меня уже ровненько. Потому что нет бугра вот этого. Пробил. Еще пробью. Но уже ровно. Потом надо еще будет вот выровнять вот эту часть. Вот она. То есть ее подтянуть туда кверху. Вот эту часть. И все. И будет уже вот эта вот часть просто отрихтует точечно. Все. Работаем дальше. Пробил я по шаблону вот эту часть. Здесь я дотянул. Здесь ровно. Плюс-минус полмиллиметра, миллиметра. Прибрал вот по этому конту. А вот эта часть по этому конту, они прям ровные. Вот столько еще надо где-то на миллиметр, полтора, наверное, на миллиметр мне подтянуть, чтобы прям побольше, чтобы меньше подтёрки на угле было, на углу. Пробил по шаблону, соответственно, сейчас я навариваю шайбы и еще раз потяну. Another one bites the dust. Another one bites the dust. And another one gone, and another one gone. Another one bites the dust. Hey, I'm gonna get you too. Another one bites the dust. Another one bites the dust. Another one bites the dust. And another one gone, and another one gone. Another one bites the dust. Hey, I'm gonna get you too. Another one bites the dust.
send him to outer space to find another race. I'm gonna send him to outer space Gangnam to Style. find another race. I'm gonna send him to outer space to find another race. Look at him, the rider jump Send in. him to outer space to find another Get the party going on the dance floor. That's where the party's at. Oppa Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Back and you find Gangnam Style. the jam, pump it up. Why you see us stumping? And the jam is open. Look at him, the rider jump in. Pump it up a little more. Get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at. And you find why you see us stumping? And the jam is open. Look at him, the rider jump in. Pump it up a little more. Get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at. And you find Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. the jam, pump it up. Why you see us stumping? And the jam is open. Look at him, rider jumping. Pump it up a little more. Get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at. And you find Korea 나는 너 Baby baby 나는 뭘좀 아는 너 뛰는 너 Korea 나는 너 Baby baby 나는 뭘좀 아는 너 오빠 Gangnam Style. Так. Крючками вытащил все эти ямки, которые смог. Все тут пробил. Под шпатлевку самое то. Минимальный слой будет шпатлевки. Все хорошо. Здесь вот такой вот прямой угол. А здесь такой вот изгиб. Все ровненько. Самое главное, шпатлевки будет немного. И, кстати, вот здесь вот тоже вмятинка какая-то. Надо ее пометить, чтобы не забыть. Так. Где она? Вот она. Вмятина. Чтобы не забыть ее подшпатлевать. Отделочную шпатлевку. Ну все, сейчас у меня остается только вот эта вот часть черновая, вот это вот потянуть потром. Кулером я потяну здесь это осталось недолго. И я думаю переворачивать уже крышку. И с внутрянки, с внутренней стороны тоже ее чуть-чуть отспотырить. Может быть, сегодня закончу я на крышку. Вот времени уходит много на такие работы, потому что стараюсь качественно. Тут одно, второе, третье. Понятно, что там можно было бы и за один день все отрихтовать силами удара молотка. Криво-косо, подумаешь, там 5 миллиметров шпатли, хрен с ним, накидал, насрать. Потом отмазать, типа крышка под замену должна быть. Ну вот так вот можно вытянуть любой металл. ПДРчики профессионалы, они вообще угорают. Я над ними угораю, потому что они валят хорошо, вытягивают крутые вещи. Но тут без ПДР точно не обойтись. Здесь только вот сюда вот не подлезть никак. Там завальцовка, там герметик вот в этом месте идет. Вот я рукой. И тут слишком уж расстояние сплюснуто все. Где-то вот так все сплюснуто. Поэтому тут только споттер. Ладно, смотрим дальше. Работаем дальше. Gangnam Style. pump up the jam, pump it. And the jam is open. Look at him, the rider jumping. Get the party going on the dance floor. Get the rider jumping. Pump it up a little more. Get the party going.
hit the throttle jumping. Sending to outer space to find another race. Get the party going on the dance floor. Sending to outer space 오빤 강남스타일 find another race. 오빤 강남스타일 오빤 강남스타일 Cause that's where the party's at and we find it. Why your feet are so pink? And the gym is open. Look at hit the throttle jumping. Pump it up a little more. Get the party going on the dance floor. Cause that's where the party's at and we find it. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 Pump the jam open. And the jam is open. Look at hit the throttle jumping. Get the party going on the dance floor.